Завершил шестой ряд. Почти завершил. В шестом ряде шамот положил. Тут с зазорами. Тут воздух что-то заходил. Поддувал стекло, чтобы не перегревалось. Прочистные эти каналы после первого ряда проходят. Чтобы низ обогревался тоже. Это у нас теплообменник. Вот сталь 5 миллиметров с этой стороны. Тут 4 миллиметра. 89-я труба. 77-я. Будет еще обогреваться теплый пол. От него и батарея. Дом 150 квадратов. Такая каминная печь. 4-колпаковая. 31 градус уже. Это мы еще спать не легли. На улице 31 градус. Сейчас сделаем, и будет Ташкент. Здесь будет дверца 500 на 500. Везувий 205. С коробом из нержавейки. Зеркальный.